Друзья мои, всем привет! Вы находитесь на канале Режим Медведя. А режим Медведя, в общем-то, идет в очередной свой походик. Сейчас, в общем, расскажу, что происходит, куда иду, какое число, какие у нас входные сегодня данные. Ну и, в общем-то, все. Погнали смотреть, готовим чаек, кофеек, печенюшки. Будет интересно. Красота какая! Офигеть. Вот здесь глубина уже, чтобы вы понимали, но я думаю, что по пояс мне будет. Ну, то есть, вот. Вот там по поясу течение капец сильное. Сейчас сразу вспомнил одну историю и хочу быстренько ее вам рассказать. В общем, это было или прошлой зимой, или позапрошлой зимой. Не помню конкретно, надо смотреть по видосам. В общем-то, я приехал сюда же для того, чтобы сходить, ну, в этот же поход, естественно, да. Вот, но в тот момент я не так сильно еще разбирался в зимних реках и одел трекинговые ботинки. Не помню, какие, доломиты или милит на тот момент у меня были, да без разницы, в принципе. Вот, на тот момент у меня еще не было вот таких вот резиновых сапогов, вот. И я приехал в трекинговых ботинках. Тоже вот такая же погода стояла примерно, ну, прохладненько было. Получается, я смог преодолеть где-то... Вот этот брод я смог преодолеть. И следующий смог преодолеть. А дальше все. Дальше, ну, там глубина просто пипец. То есть там в резиновых сапогах, ну, как бы, и то в таких вот даже было бы тяжело. Ё-моё, что делать? В итоге, короче, что я придумал? Придумал, что я всегда с собой беру резиновые тапочки для того, чтобы купаться. И, в общем-то, просто переобулся в резиновые тапочки. И в резиновых тапочках сходил полностью весь зимний поход. Вот. Максимально интересные были ощущения. Потому что, с одной стороны, тебе кажется, что, ну, все, капец. Ноги отморозишь, заболеешь, как бы трындец будет, да? Но на самом деле нифига подобного, я не заболел, ноги не отморозил, как бы все замечательно было. Ну, единственное, холодно было, когда реку переходишь, а так, в принципе, ну, не проблема. Вот, так что берите на заметку, просто таскайте с собой резиновые тапочки, ну, когда-нибудь они вам да помогут. Даже вот здесь, смотрите, как бы... Воды очень много. Обалдеть. Это, наверное, один из немногих маршрутов, по которым можно прогуляться здесь на юге России, который вот будет прям отмечен. То есть вот, там следующее деревце, вот на нем отметочки стоят. Ну, классно. Маршрут как бы проработан. Но, друзья мои, если вдруг вы сюда соберетесь, в особенности летом, но учитывайте, что вы тут будете далеко не одни, и это будет что-то наподобие, я не знаю, там, Лаганак там или еще что-то. Даже, наверное, тут побольше народу будет. Народу здесь очень много. Смотрите, я, кажется, нашел локацию язык тролля на реке Тхап. Вон она. Гляньте, какой булыжничек. Что? 3, 2, 1. Шучу. Так, да? Классная локация. Интересная версия сейчас будет перехода речушки по дереву, баланс, все дела. А дерево самое, что интересное, то что оно чуть-чуть, вот здесь, я так понимаю, скользковатое, потому что туда попадает вода, и она как будто бы вот здесь вот замерзшая. Ну и сейчас здесь, если шваркнуться, это, в принципе, наверное, будет конец похода.
Пора бы, наверное, ребятушки, глотнуть чайку немного. Так, ну надеюсь, что он не рухнет подо мной. В принципе, вроде держится хорошо так. Так, ну что, друзья мои, я таки добрался до своего места назначения. Тут пару таких сложных переходов было прям. Вот там вот еле перешел, там тоже перешел прям вот. Где-то сантиметр оставался до момента, что вода начнет попадать на тканевку у сапог. Вот. Прям вообще на тоненького. Вот. Но сейчас покажу, ради чего все это было. В общем-то, это все ради вот такой поляночки. К сожалению, здесь много мусора. Но, в принципе, я сегодня буду делать костер, поэтому, скорее всего, весь этот мусор как раз-таки я и спалю, и, в общем-то, будет чистая полянка. Вот. Ну а самое главное, это вот такой вот огромный бушующий водопад, здоровенная купель, просто громадная. Ну и, в общем-то, можно подняться наверх, посмотреть, что там. Там ничего такого сверхъестественного нету, ну просто более-менее интересные виды. Погнали, посмотрим. Ну, для начала покажу вам вот этот водопад здесь, как он выглядит сверху. Офигеть, мощь, конечно, такая прям, ух! В таком мощном водопаде искупаться — это просто удовольствие. Вот, я прошлым летом на самом деле купался вот здесь. Здесь тоже прикольное такое местечко интересное, достаточно удобное. Но единственное, что летом здесь поменьше воды. Но я вижу вот там вот мощнявый такой водопад, вы только гляньте. Обалдеть вообще. Ну, короче, надо понимать, что дальше вверх по реке туда пройти — это прям проблема будет. Зимой это прям проблема, потому что воды, ну, прям очень много. Придется скакать по скальнику. Господа и дамы, приятного аппетита пожелать мне некому, поэтому пожелаю его себе сам. Да. Приятного аппетита, медведь. Приятного аппетита вам, если вдруг вы смотрите это видео, кушаете, пьете чай в тепле, дома, с чайком. Я вот тоже сейчас буду кушать. Короче, время 4 часа. А я все с костром тусуюсь. О, жесть! Вода просто
леденющая, блин. Что-то пару дней назад до этого я купался в какой-то другой реке. Короче, ну, она не такая, блин, холодная. Но тогда и заморозков там до -1, до -2 не было. А сегодня ночью как раз таки заморозки были. Аж потряхивает всего. Вот так вот, друзья мои. Жесть. Ладно, буду сейчас у костра греться. Самое важное — это обсохнуть самому. То есть не вытираться полотенцем, хотя оно вот там висит. Я на него смотрю и прям очень хотелось бы вытереться. Но нельзя, надо, так скажем, для полного эффекта, не то чтобы нельзя, для полного эффекта необходимо именно вот так вот, самому высохнуть, самому согреться, то есть дать организму как бы возможность отработать ситуацию. Так, ну что, ребятушки, в общем-то решено было одеться, потому что сидел, вроде бы от костра тепло нормально доходит, но на улице все-таки очень холодно. И мне спереди достаточно тепло, то есть меня согревает, колени прям подпекает, вот, а сзади спина мерзнет. И поэтому, в общем-то, решил приодеться, потому что сейчас будет достаточно такой долгий перерывчик после второй купалки. Вот. Я думаю, что будет еще обязательно третий заходик. Но пока как бы, наверное, я еще раз покушаю что-нибудь горяченького, попью чайку. Может быть, даже сделаю себе кофе. Как бы, кто знает. Ну, как бы вот так, да. Так, ну что, самое время сделать дыхание по методу Вима Хофа. Такой вот маленький костерочек у меня остается. Угольки практически одни. Но тепло есть, жар от него небольшой есть. Как бы мне хватит для того, чтобы согреться. Так, ну что, друзья мои, ночной заходик. Прям 200% как не хочется. Очень. Так, ну что, друзья мои, костерок затушил, парит. В общем-то, чудеснейшее место, шикарная, здоровая купель, особенно сейчас, зимой. Глубина хорошая, как бы кайф. В общем-то, темно, как вы можете заметить. Надо выбираться отсюда потихонечку. Будем выходить. Такой лес здесь прям, смотрите, здесь куча вот этих вот висюлек всяких острых, да. Такие прям аутентичный лес, я не знаю, очень... Ну, мне сейчас лично он напоминает, может, я, конечно, подстраиваю картинку под то, что хочу подстроить, грубо говоря, да, то есть, ну, мне напоминает лес в Японии. Там такой есть лесок,
Аокигахара, что ли, или как-то так он называется. Тот самый лес, короче, в который нельзя ходить туристам, потому что там куча людей умерла. Фух. Ну что, ребятушки, иду потихонечку, помаленечку двигаюсь в обратном направлении. Вот. Хорошо, уже иду по грунтовочке. Самые такие вроде броды я прошел. Теперь, в принципе, достаточно вроде такие должны быть лайтовые, легко проходимые. Ну и большую часть сейчас по дороге надо будет шуровать. Это хорошо, потому что руки, ноги согреваются. Ну, руки, кстати, уже во фрисовых перчаточках согрелись. Ноги постепенно вот начинают отходить. А то до этого, чтобы вы понимали, ноги так замерзли, именно кончики пальцев на ногах замерзли, и пятки, прям пятка вообще, наступаешь на пятку, она как будто онемевшая, блин, не чувствуешь ее. Сейчас уже вроде иду нормально, ну вот, чуть-чуть еще пальчики на ногах подзамерзшие, а так нормал. Так, ну что, друзья мои, в общем-то, вот и подходит к логическому завершению этот походик. Вот. Ну что могу сказать, прогулялся хорошо, накупался, шикарно, покушал, попил чай. В общем, выходной день прям получился изумительный. Надеюсь, что вам тоже понравился данный поход. Надеюсь, что вы пережили вместе со мной все эмоции. Вот. Ну, не забываем, как всегда, лайки, подписка, ВК, телега. В общем, ссылки все будут там внизу. Так что милости просим. Ну, с вами был канал Рыжий Медведя. Всем пока.